Є в нас на зв'язку Володимир Якимов, це адвокат Торнадо. Добрий вечір, пане Володимире. Здравствуйте. У нас є інформація насправді від Дмитра, зокрема, про можливе переведення ваших підзахисних з Лук'янівського СІЗО після того інциденту, який трапився днями. Чи це правда? Uh, смотрите, ну на сьогоднішній день, во-первых, у нас ніхто, ні ни суд, ні співробітники СІЗО, взагалі ніхто, не... уведомил о том, что было официально, я имею в виду, что было что было заседание суда, в котором принято было решение э, какие-то там разные СИЗО развести всех ребят, всех обвиняемых. Нас не уведомили об этом. Значит, то, что на сегодняшний день есть определение, я лично, как адвокат практически всех э, обвиняемых карнадовцев, узнал об этом только из интернета, из Фейсбука. То есть никто вообще об этом не сообщил. Непосредственно, когда я был вчера в СИЗО, когда узнавал, что там произошло, там, каким образом и так далее, слышал версию ребят, так вот они мне сказали, что никто не сказал о том, что рассматривается там какое-то там уходотайство э -э в суде и так далее. То есть об этом я узнал только из СИЗО. И ту версию, которую я прочитал, эту ухвалу, да, которая там есть. Вот указано, что их действительно там где-то каким-то образом поручили пенитенциарные службы, чтобы тут поручил, чтобы он определил, где теперь кто будет отбывать, не отбывать, в смысле, извините, а находиться до вступления в законную силу приговора суда. Так вот, э, мотивировочная часть, если вы не знаю, если вы видели, конечно, это определение, в мотивировочной части там указано, что якобы э, торнадорцы набросились там на э, конвой, и в связи с чем у них такая появилась такая информация? С чем они удовлетворили суд, удовлетворил это ходатайство. Но это полный ну, бред, самый настоящий. Ну вот вы представляете себе, да, там торнадо на кого-то нападают, режут себе сам себе ухо, тем самым что он таким вот образом нападает. Также, Тоже, и вообще, ваша позиция, как, и, как захисника стороны э, торнадо, ничего подобного не чинили, тогда что же, зрештою, произошло? вас Да, конечно. Я, я вчера, вот я был с ребятами, разговаривал. Значит, было все следующим образом. То, я не буду говорить там за суд, вот сюда они приехали, приехали сразу поместили в боксы, э, как вернутся такие, такие помещения специальные, там где потом их разводят по камерам. Так вот, там есть 3-4 человека. Еще раз говорю, у них, как они сами вот, в, один, в одну бокску говорят, у нас нет ни у кого претензий к э, руководству э, заведения СИЗО но есть три-четыре там человека, которые постоянно, вот они одни и те же, которые постоянно их там гнобят, их постоянно обзывают. Все время говорят, вы нигде там не воевали, боли не умеете терпеть и так далее и тому подобное. Мы с вами уже, вы теперь обычные языки, мы вам это докажем. Вот они стояли, вот и говорили, вот один майор, это тот человек, который был дежурным в тот день. Вот звание по званию майора, они не знают, как его там зовут и фамилию, но они могут его опознать. Так вот, он говорит, что говорит, вот, э -э -э Увагу на какие-то действия, тем, что они так казали, вот эти представники охраны все не разумею, Они, наверное, зараз. и надеялись, что те будут кричать, и там, ругаться и так далее. Но этого всего не было. Они начали заявлять, почему вы забрали то, что мы купили. Они сами купили свой, свой спортивный инвентарь и так далее. Этот инвентарь у них забрали, они об этом говорили. После чего сказали эти люди и вышли. А лет, который сам себе ну, отрезал да, половину уха, он вышел в туалет. Возвращается из туалета обратно. Тут подходит опять этот майор и начинает ему рассказывать говорит, по поводу того, что говорит, он даже но у него нет, он там попадет в себя, ты более не умеешь терпеть. И его это накрыло, извините за выражение. Он просто взял и со стола жестянку оторвал с края стола, вышел, говорит, я не умею терпеть, взял ухо и половину уха тебе отрезал. И эти испугались из-за того, чтобы остановить каким-то образом и так далее, разбежались в разные стороны. Там и было двое в тот момент. Разбежались в разные стороны, закрылись там сами, где-то Человек лежал и просто истекал кровью. И уже на крыке выбежали остальные ребята, и они у него отобрали эту железяку, чтобы он дальше себя не резал. Потому что он уже был в шоковом состоянии и кричал там. Вот, и поэтому начали, они начали требовать, чтобы вызвали скорую помощь. И скорая помощь приехала на секундочку, через дякую. два с половиной часа. Дякую, дякую, вот. пане Володимире, за эту версию. Вы почули версию от Торнадо, адвоката.